Друзья, вы сами все видите, барбекю комплекс в нашем исполнении, полностью наша разработка, дизайн, проект. Ну и, конечно, реализация. Гвоздь этого барбекю комплекса является вот эта вот вставка. Она стальная. Как видите, здесь оригинальная футировка, выполнена такими ребрышками. Здесь есть подсветка, которая позволяет видеть в процессе приготовления все, что необходимо. Также здесь есть колосники. Сделана подача воздуха принудительная для розжига углей. Это такое ноу-хау, которое не у каждого есть.